Всем привет, тяговоды. Еще немного про функцию автохолд. Она у нас не включается, когда не пристегнут ремень. То есть вот я пристегиваю ремень, включается функция автохолд. Когда я отстегиваю ремень, она выключается, включается ручной тормоз. То есть потом нужно ручной тормоз отключить и автохолдом пользоваться. Еще такой нюансик: при отпускании педали, вот я становлюсь, слушайте, отпускаю, раздается металлический звук. Это единожды раздается, когда на автохолде работает. Ну, как говорил мой дед, хороший стук наружу выйдет, поэтому пока что меня он не напрягает. Однако многие волнуются, что-то там подклеивают, заматывают. Вот, пожалуйста, еще раз. Не очень слышно, но в принципе ничего, меня он совсем не расстраивает и не напрягает. Вот сейчас. Один раз только, да. Ну ничего страшного, не обращайте внимания на стуки такого плана, делайте музыку погромче. Рок жив. Всем удачи, пока.